Так, друзья, это финал, поэтому танцульки здесь не помогут. Тут нужна стратегия. У нас нет времени для Мы должны воевать. Ну хотя бы так. Так что стоим, играем, побеждаем! А сейчас случай на свадьбе. Бывает, что букет невесты ловит совсем не тот человек. Нежность. Покажи мне радость! Покажи... Это жесткий туалет! Ой, извините! Майсланд представляет лучшие туалеты для фотосессии. Представьте, парень первый раз на свидании! Нет, Владлива? Нет. Ваня? Сыночек, ты денежку на мороженку забыл? Я не, спела, не, не все знают, где команда КВН бабы. Набирают у своих движений. Итак, случай на картошке. ГАИ и полиции, мы наконец-то можем взглянуть на первый универсальных... на рекламу в интернете. Но немногие знают, что над созданием этой рекламы трудятся целые рекламные агентства. Здравствуйте, я бы хотела заказать у вас рекламу, но для начала покажите мне свои проекты. Вот мой самый любимый проект. Как увеличить грудь на два размера? И кто заказал эту рекламу? Ну, Мир Капустина Короленко. Что-нибудь еще? Ну вот, например, Елена Ваенга заказала афиши. Концерт Что-нибудь поинтереснее. Ну вам не угодишь. Вот, фразы, которые сводят с ума мужчин. Это что? Мемуары Горечника Сыздыкова. Другое. Ну вот, например, как забеременеть бабушкин способ. А это кто заказал? Дедушка. Как можно обыграть казино? Алло, Рус? Да, да. да. Рус, я занят. Да, перезвони, хорошо. А, да. Так, что, заказали что-нибудь? Не знаете, я еще посмотрю, какой у вас... Следующая миниатюра подвещается начинающемуся пляжному сезону. Представьте, где-то на берегу Вердыша три подружки, которые не успели похудеть к пляжному сезону. Ага, три были, Ага, О, че? А вы что не закараете? Что, дура, что ли? Бубак такой? Подумаешь. Пирожки сосиска, тестик и годик. Пикоти, Пикоти, можно Пикоти? Так, раз, два, две Пикоти, пожалуйста. Три. Что, дура, что ли, я